Ну что ж, всем привет, дорогие друзья, с вами Атлынский. И сегодня мы пройдем 4-ю главу Метели, последнюю главу. Давайте я вам прочитаю, что же здесь сказано нам от разработчика. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Решайте свои проблемы сами. Но меня не трогайте. Я уже взрослый человек и могу сама решить, что мне делать. Рано утром я собрала вещи, села в автобус и поехала до подруги. Пока ехала, какой-то урод все пялился на меня и улыбался. А наконец моя остановка. Я вышла из автобуса и пошла до подруги. В этот день я поняла, что зря не послушалась родителей. Думала, что это все шутки, что они просто так переживают. Пока шла до подруги, я услышала, что сзади кто-то идет за мной. Это был тот мужик из автобуса. Я сразу ускорила шаг. Но когда снова обернулась, мужика уже не было. Успокоившись, я сбавила шаг, как вдруг из-за угла старого дома появился этот мужик и хватает меня. Я не успела закричать, как он закрыл мой рот тряпкой, после чего я резко отскочила. Проснулась я уже в старом подвале, не зная, как выбраться, и я заплакала. Ну что ж, пошли проходить. Это вообще связано с этой вот моделью. Тише. Я спидраном вам, конечно, не покажу, но что-то такое нормально покажу. Попробуй за дверью. Быстрое прохождение Метели я вам покажу в конце, когда я уже пройду от этого маятника. Я уже забрал красивую шапочку и решил ее вот эту одеть. Не надо вот прятаться за вот этими дверями. Надо прятаться все время под стол. Ну, кто еще играет в Метель? Я думаю, это, не зайдет, конечно, но все-таки показать вам, как пройти Метель, это будет нормально. Я уверена все 100%. Сейчас мы сразу ищем ключ. Ну и от этой двери и ключ. Я не посмотрел, конечно. Этот ключ там может быть. Этот ключ может быть где угодно. Так, это закрыто. Здесь, ребята, все запоминаем. Чтобы прям ничего не забыть. Так, ну, в принципе, тряпка. Ну, нам не пригодится. Я буду фильтр респиратора доставать через рекламу, потому что я не умею вот это вот вводить, ребята. Я не покажу, конечно, вам прям жесткий спидранчик, но просто. Потом мы сейчас, короче, активируем эту херню. Посмотрим, как его вентиль обязательно забирайте. Он заподозрит и все увидит. Если вы уже забыли поставить швабру, то не ставьте швабру. Он это заметит и накажет Адель. Поэтому ни в коем случае. И главное, чтобы он вот так сказал. Если что выключить обогреватель, он увидит. Не должен, а увидит. И сейчас идемте за ключом. Если вы сделаете все как я, то вы ему не попадетесь. Он еще там простоит буквально секунды 2. Это ключ от вот этой вот двери. Сейчас он уйдет. Просто страшно. Больше времени так делать. Не дотянуться. Почему там именно база вот лежит?
Разберем чайник. 4, 5, ой, 4, 5, 9. Да блин, ребята. Залегла. Блин. Короче, код 459. Просто как вам доказать, не знаю. Случайно нашел за пропуск рекламой. Да. Кому не нравится, ребят, рекламы, ставьте лайки. Что такая долгая реклама еще. Я так могу сделать. Ладно. Мы сюда еще вернемся. Просто так. Это мы закрыли. Просто... кое-что закрыл. Чуть в капкан не попало, ребята. Господи. Это страшно. Здесь нам ничего не надо. Это так просто, чтобы не положить. Здесь мне нравится воду. Кипятите ее. Я все покажу для чего. Пока чай не закипает, вы лучше проверьте, все ли вы закрыли. Сразу потапливайте. Быстро все делать. Нельзя, когда будет секунда там, или 2 секунды. Вот когда вот 3 секунды показать, то все. Вам нельзя бегать уже. Он вас услышит, поэтому... Сколько он там пойдет? Так, погоди-ка. Там он ничего не должен знать. Что-то здесь не так. Да. Видимо, показалось. Сейчас мы достанем свечу мы поджигаем там, потом там берем швабру, потом нам надо все будет назад вернуть. Короче, ребята, все сейчас пока. Собираете вот эту свечку. У вас еще остается чайник. Вы идете, наливаете, ждете, пока проверяется азбука Морзе. Ну, не знаю. Что? Сейчас сольется. Забыли. Ну, в принципе, все. Ванная нам больше, ребята, не надо. Больше ванную можете не заходить. Тратить свое время. Теперь у нас есть горячая свеча. Если что, вот этим вентилем его можно вызвать. Все, готовьте сразу, чтобы вы могли просто... Все, у нас сейчас обгорает. Швабру разбираем. У нас есть всего лишь-то. Не забирайте. Не надо забирать. Я вам это не советую делать, потому что у вас это забирает время. У вас очень быстро это забирает время. Так, я там опять она то ванна идет. Ну что там, ванна не надо, но ванна. Кстати, да, швабру я поставил, он туда не идет. Да, вы не ставите швабру, он туда идет. Поэтому я еще ни разу, ребята, не попался. Ну, мог бы. 20, хотя бы 20 секунд. Ну, в главах некоторых 20 секунд дается. Можно закрыть. Просто я уже забыл, для чего нам отмычка. Вроде от этого, нет? Да, вроде от этого, да. Просто ключ вроде в другой там главе берется. Показываю, от чего трубка. Здесь у нас сломанный рычаг, правильно? Трубка нам, короче, поможет поднять клип и брать респиратор. В принципе, все уже может быть готово для респиратора. Только фильтры. Пропустить за рекламу. Здесь уже, ребята, пропускаем за рекламу. Больше ничего. Я просто не могу. Я не умею вводить эту азбуку Морзе. Кто умеет вводить ее черточкой, это вроде надо долго задерживать точку, просто нажимать. Может, давайте даже попробуем. Они уже все не получится. Здесь вам Samsung вышел лоу.
Я даже не вижу никаких вот крестиков каких-то. О! Вот эти респираторы нам понадобятся. Главное, не попадайтесь на капканы. Там пока ничего. И потом не забывайте обязательно включить. Вот эти 3 опущены. Понял? Запомните. Оп, оп, оп. Они опущены. Чтобы потом не забыть. Их вы поднимаете, а эти должны вроде выключить. Нет. Сейчас будет напряженный момент, ребята. Все, сейчас все возвращаете. Главное, ничего не забывайте. Так, все, видите, он включен. Все включено. Что, опять идет звонок? Так, погоди-ка. Ну все нормально. В Что-то принципе, здесь ребята, он не уже так. ничего не должен сказать. Видимо, показалось. Все, сейчас будем давать Адель фильтр. Забираем наши респираторы. В ту комнату уже можно не идти, ребята. Можно призывать маньяка, только надо Адель фильтр. Держи респиратор и держи Слушайте. наготове. Наденешь его, когда я закрою маньяка у тебя в комнате. Все поняла. Хороший план. Если не услышали, просто я сегодня без микрофончика. Конечно, вот так вот. Я не знаю. Так, ну что, ребята, зовем его. Все, перевели часы. И он скажет, пора... Ну, там пришло время покончить с этим. Просто не помню. Что он так долго, реально? Мне кажется, 10 секунд это очень... Когда вы проходите, надо больше времени. Когда уже все время покончить с этим. Главное, не выглядывайте еще из-под стола. Можете вот так вот посмотреть. Только если. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Ни в чем не виноват. Ах ты, подлец! Ну, не подождите. Так, улыбку я тоже сюда заберу. Ах ты, тварь! Адель, бегом. Вы сбежали от маньяка и помогли выбраться другой жертве. Видите, он меня ни разу не поймал, не отравил Адель. Время прохождения 10:33. Ну что ж, ребята, я вам показал, как пройти последнюю главу Метели. Ну, была одна реклама. Ну что ж, ребята, я думаю, ролик Метели вам зашел. Я, может, сниму еще некоторые, первую, там, вторую, третью часть. Ну, снял я именно 4-ю, потому что она мне больше нравится. Ну что ж, ребята, всем спасибо за просмотр. Спасибо за 8 подписчиков, которые сейчас находятся на моем канале. Всем спасибо, ребята, за просмотр. Подписывайтесь, ставьте лайки, мне очень приятно. Ну а сейчас всем спасибо за просмотр, ребята. Всем пока.